Всем привет! Вы на канале «Мама и я». И сегодня я буду петь песню «Дорога добра» из фильма «Маленький мух». Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть это путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди за солнцем следом, хоть это путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба себя ведет не как сестра. Но если с другом худо, не уповай на чудо. Спеши к нему всегда, иди дорогою добра. Но если с другом худо, не уповай на чудо. Спеши к нему всегда, иди дорогою добра. Ах, сколько будет разных сомнений и соблазных. Не забывать, что это жизнь не детская игра. Ты прочь гони соблазны, пусть вот закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, пусть вот закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони согласный, пусть свой закон не властный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Маленький мук, а скажи, что это у тебя за посох? А этот посох не волшебный. Не волшебный? Волшебный. А откуда он у тебя? Его мне подарил один человек. Это случайно не волшебник? Волшебник. А как его звали? Все Сулейман. У Сулеймана. У Сулеймана все по-честному, без обмана. А что же еще тебе досталось вместе с этим посохом? Скороходы. А эти скороходы что умеют делать? Я на них могу летать. Очень-очень у тебя хорошие скороходы. А смотрите, что умеет делать мой посох. Покажи, продемонстрируй. Я даже себе взял еду. Еду? Ух ты! Смотрите, если этим посохом дотронуться до медной монетки, то она станет золотой. Да ты что? Ух ты! И действительно золотая монетка. Очень-очень у тебя хороший посох. Но ты о нем никому не рассказывай. И не рассказывай, что у тебя есть такие скороходы. А об этом мне рассказал осел. Я думала, они не волшебные. Но осел знал и сказал мне правду. Вы были на канале «Мама и я». Надеюсь, вам понравилось. Делитесь с друзьями. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. И счастливого пути. Нового года. Всем пока! Желаю вам самого хорошего. Пока!